На предыдущий день рез-2 двое выехали на рыбалку в Верхний Днепровский район и сникли без вести. Наразе ситуация с пошуком людей такая. Поисковые работы по обнаружению двух пропавших рыбаков в Верхнеднепровском районе начались непосредственно 6 января в 8.20 утра сразу после сообщения о случившемся. Для проведения поисковых работ было задействовано 4 водолаза, а также личный состав 46-й государственной пожарно-спасательной части. Всего было обследовано около 1000 квадратных метров поверхности акватория, а также 200 квадратных метров дна. Именно в этот же день, в 1255 дня, уже был обнаружен первый пропавший мужчина 1959 года рождения. На данный момент второй пропавший мужчина до сих пор не обнаружен. Поисковые работы продолжаются. И выяснением обстоятельств данного происшествия на данный момент занимаются правоохранительные органы. Рятувальники державної служби з надзвичайних ситуацій звертаються до прихильників зимової риболовлі з проханням бути вкрай уважними, адже будь-яка крига це завжди небезпека для життя. Каждый из нас должен задумываться о своей жизни, о своей безопасности. И все мы, взрослые люди, должны понимать, что в такие погодные условия, если лед и есть, он очень рыхлый, тонкий и опасный. И в основном лед находится в тех местах, на тех водоемах, где незначительная глубина и нет в основном течения. Но предостерегаем граждан нашего города, пожалуйста, не выходите, не рискуйте своей жизнью.